А белый лебедь? Белый лебедь и был мой. Сейчас мы сыграем песню, которую бардовской уж точно не назовешь. Она сочинена... Наверное, Виктор Наумович расскажет про это лучше гораздо, чем я. Интереснее. Я еще раз послушаю. История давняя, она связана с постановкой в 1984 году в театре «Современник» спектакля под названием «1945». Вот был такой спектакль, посвященный там 40-летию войны, поставил режиссер Иосиф Рахельгаус. И это был моноспектакль. Главный играл Валентин Юрьевич Никулин, Валя, наш большой друг, и читал стихи поэтов, прошедших войну, большей частью погибших на ней. Одно стихотворение выделялось из такой общей фронтовой стилистикой, такое ажурное, витиеватое стихотворение. «Белый лебедь на чистых прудах, что-то ты плачешь, что-то ты стонешь». Вы помните, наверное, что вот в те годы, в 1985 году, «Современник» уже находился в бывшем помещении кинотеатра «Колизей» на чистых прудах. И только потом вот выяснилось, что он вставил это стихотворение современного поэта, замечательного поэта Юры Юрченко, с которым мы потом подружились. Я сочинил балладу на вот эти прекрасные стихи, и как-то мы независимо оба посвятили это вот памяти Валентина Юрьевича Никулина, замечательного артиста и нашего друга. Послушайте. Но после этой пьесы прозвучит баллада Дэва Брубака, которая, в общем, тематически перекликается с тем, что вот вы услышите в «Белой лебеди». Weep no more.
of a world gone mad. What we've